Она прошла и опьянила томящим сумраком духов и быстрым взором оттенила возможность невозможных снов. Сквозь уличный железный грохот и пьян от синего огня я вдруг заслышал жадный хохот, и змеи оплели меня. В моих глазах еще синело небес вечерних полумгла, но теплота чужого тела меня объяла и прожгла. И в ужасе борьбы упорной меж клятв, молений и угроз я был опутан влагой черной ее распущенных волос.